Міністерство охорони здоров'я УРСР секретно. Урядова комісія затвердила гранично допустимі дози загального опромінення для дітей віком до 14 років включно, вагітних та матерів, що годують до 10 бер з розрахунку на рік. Для решти населення до 50 БР з розрахунку на рік. Для довідки. Норма опромінення працюючого на атомній станції складає 5 бер на рік. Мы должны были проводить слет юных туристов, слет кружковцев дворца пионеров в лесу, где предполагалось держать около полутысячи ребят в течение четырех дней. 30 числа мы начали слет. Нас убедили, что ничего страшного не происходит. В Раду министров РСР секретно Министерство охраны здоровья УРСР поведомляет таке. В пионерских таборах Киевской области гаммафон колывается от 400-х, До 40 міліренгена мілі рентгена на годину, враховуючи, що радіаційна ситуація на території розташованих в наведених районах піонерських таборів і міста Києва суттєво не відрізняється, за винятком їх можна використовувати для проведення літньої оздоровчої кампанії. Міністерство охорони здоров'я УРСР розглянуло також питання про можливість. Завозу дітей на оздоровлення в піонерські табори, що прилягають до аварійної зони. В зоні цих таборів високий рівень забруднення води відкритих водойм, ґрунту та рослинного покриву. В зв'язку з цим вони можуть бути використані для оздоровлення дітей при дотриманні запропонованих вище вимог. Перед заїздом дітей провести ретельну дезактивацію території, приміщень. Дерев, кущів та трави, здійснювати регулярний дозиметричний контроль за білизною і при необхідності частіше робити заміну, заборонити збір лікарських трав та ягід. Вот сели на этот э, самолетик, маленький нас болтал сторону, со стороны в сторону, а потом начали облетать разум. После катастрофы Чернобыльской количество детей больных стало заметно больше. И сейчас найти ребенка совершенно здорового очень сложно. Но нет, может быть, явной такой патологии. Может ребенок и посещать, он считается как бы практически здоров, но у него много изъян в здоровье. Но что изменилось по сравнению с прошлыми годами, вот после радиации заметно? Стали тяжелее некоторые заболевания протекать. В первую очередь заболевания органов дыхания. Увеличилось количество аллергических заболеваний. И прежде всего среди детей грудного возраста. Если раньше дети в основном болели пневмониями, то в настоящее время преобладают обструктивные бронхиты. А они в общем-то в своем патогенезе имеют почти все то, что имеется при бронхиальной астме. Это эта группа детей более тяжелая. О чем? О, о внуке, что он болеет так часто. Могу рассказать, что он родился, у него уже было свистящее, когда мы принесли две недели. Уже были свистящие такие, знаете, дыхание свистящее. Потом, в общем, примерно простужного мы его принесли уже из роддома. Две недели ровно прошло. Потом в мае месяце, когда еще, в общем, год ему исполнился, у него была Первая вспышка обструктивного бронхита. В августе опять была вспышка. В сентябре воспаление легких обструктивный бронхит. Мы здесь лежали месяц, в декабре опять была вспышка. Тоже месяц мы лечились. И вот сейчас опять. Вот, пожалуй, вся наша бедная картина. стала чаще встречаться такая патология, которая относится к группе иммунопатологий. Это диффузные заболевания соединительной ткани, ревматоидная артрит, системная красная волчанка, аллергический субсепсис. Они имеют тенденцию к увеличению. Они омолодились, то есть эти заболевания стали встречаться у детей более раннего возраста, уже на первом году жизни. На втором году жизни появляется тогда, когда мы в прежние годы встречались с этой патологией, после 10 и, старше, и более старшем возрасте у детей. Проводится много исследований, направленных на изучение влияния малых доз радиации на организм, и прежде всего организм детский. Но вот в последнее время в восьмом номере журнала «Врач» была помещена статья одного из научных сотрудников теперь Санкт-Петербургской академии военной. Она называется «Клинические аспекты катастрофы». Но самое важное из всех этих исследований, он провел очень кропотливую, трудоемкую работу, и он приходит к выводу. При разработке программ помощи населенню и ликвидации последствий чернобыльской трагедии нужно учити, що любые, даже самые малые дози радіації можуть бути опасными для здоров'я человека. Вибірковий аналіз стану здоров'я населення що постраждало внаслідок аварії на ЧС порівняно з 1982-85 роками. Внутрішньоутробна смертність плоду зросла в півтора рази. Передчасний зрив вагітності в 1,7 раз. Позаматкова вагітність в 1,6 раз. Передчасні пологи в три рази. Мертвонароджуваність на 50%. Природжені каліцтва та аномалії розвитку в три рази. Генні порушення та хромосомні абберації. 15 раз. хотелось бы даже сегодня узнать. Но кто, кто виноват в том, что мы пошли? Что вот детей необдуманно так мы, взрослые, взяли за руки и повели туда, где им было плохо. Ну вот сейчас говорят все Щербицкие, да, он уже покойный, можно говорить теперь, что виноват он. Не знаю, хотелось бы верить, что когда-нибудь... Мы узнаем, кто был тот Zugly человек, был тот человек который, который послал детей в никуда, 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 в никуда.